И в этот час, гласит предание, когда сомнением томим изнемогал он от страдания, все преклонилось перед ним. Затихла ночь в благоговенье, и слышал он моих ветвей колючий терн венцом мученья возложат на главе твоей. Но терн короною зеленой чело святое обовьет, в мир под страдальческой короной, как царь царей, Господь войдет. И кипарис над ним шумящий ему шептал во тьме ночной: благословен Господь скорбящий, велик и славен подвиг твой. Я вознесу над всей вселенной мой тяжкий крест, и на кресте весь мир узрит тебя смиренный в неизреченной красоте. Но снова он в тоске склонялся, но снова он скорбел душой, и ветер ласковой струей его чела в тиши касался. О, подними свой грустный взор в час скорби, в темный час страдания, прохлады свежее дыхание я принесу с долины гор. Я нежной лаской аромата твои мучения облегчу, я от востока до заката твои глаголы возвещу.